Поздняя осень в царском селе. Среди пламраморных скульптур, прямых аллей и вкрадчивого шелеста деревьев, израненной душе становится светлей, от озера осенним хладом веет, рака и пышные жемчужных облаков причудливо отобразились в воду. На гравии видны следы стальных подков, закрыли тучи купол небосвода, дворцы покоятся в застывшем снег. Поблекли краски пасмурного полдня. Старик Борей суров предвещает снег, на крыльях принося предзимный холод. Душа трепещет на ветру и пустота, пронзила сердце, сброшены покровы. Из года в год цветет и меркнет красота, в садах увяли розы цвета крови.